Если вы в городе увидели стрижа лежачего, не надо особенно беспокоиться. Надо его, первое, что напоить изо рта в рот, ну, обычно это элементарно, водой. Несколько раз, небольшими дозами. Буквально там минут через 15 поднимаете его на пальчике выше, и он, начиная срываться с пальчика, пойдет кружиться невысоко, а потом будет набирать круги и поднимется. Стриж никогда не садится на землю, потому что у него маленькие вот такие ножки, которые не в состоянии, он не двигается, он ими цепляется.